Тяся з думками. Програма гроші виходитиме тепер у середу о 21.15. Найгостріші журналістські розслідування не пропустіть. А зараз у нас в гостях Віталій Єрмак, журналіст програми Гроші. Віталію, доброго ранку. Вітаю тебе. Ти не спустим руками. Я бачу, що ти... у да, нас сьогодні колуганіз. цілий арсенал приспособлінь псевдомедицинських, які котрий нашій програмі вдалося обнаружити. Я не плутаю псевдо медицинського імена. Да, Ага. Ненастоящие вот такие вещи Вот первая из них, я думаю, очень выглядит деликатно а -ха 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 -ха. Это вот такие Это трусы. мужские трусы, да, нижнее белье По словам продавцов, вот такое белье способно излечить вот практически от всех заболеваний панацея, Даже сахарный ага. Вот, Но изначально, конечно, позиционируется как лечение мужских там, заболеваний Да А це що це вот. Що а це от такої вот, браслетик, он увеличивает силу в два рази. Да ну. да. Я тебе смугу про продемонструвати, як Вот. Мало Маловіриться. Ну я не запитаю тебе, як працюють ці труси, а не ну, виходить. Я Вони даже не про чоловіч. Да? Тут... Але я запитаю потім, як працює ця штучка. Я а ви зап... зап... ну, подивимося, як ви купували це і угу. в якому магазині. Щоранку на канале 1 плюс 1 Аромок Самит Кави Якобс запрошує гостей. Щоранку на канале 1 плюс 1 Аромок Самит Кави Якобс запрошує гостей. Темний під'їзд і конспіративна квартира, але це не лігво шпигунів. Тут продається спідня білизна. Це не просто труси, а секретна розробка вчених. Є такої ніжний більйор, яка дозволить обрести щасливу сімейну жизнь. Вироблені за нанотехнологіями вони лікують простатит аденому та підвищують чоловічий потенціал. Принаймні так обіцяє реклама. Це лучший вибір для здоров'я життя.

Полную версию журналистских расследований в программе «Гроши» вы сможете посмотреть сегодня уже о 21.15. У нас программа «Гроши» выходит в новом слоте. Так, Виталий? Да. Ну и все же таки расскажи, как это работает? Вот, ну, э, как это работает? Это никак не работает, это афера, это целая индустрия глобальная э, основывается на том, что людей просто, напросто просто обманывала. Вот, как вы могли видеть из такого маленького отрывка, да, это как бы mm -hmm. был кусочек нашего сюжета, который мы сегодня покажем в 21.15 в программе «Гроши». Вот. Такие вещи нельзя купить в простом магазине. Их нельзя купить в супермаркете где-то, да, где продаются легальные вещи, да, полезность которых доказана, или же в аптеке. Вот. Такие вещи продаются на каких-то конспиративных квартирах, продаются в каких-то местах, или через интернет, или через какую-то невнятную рекламу, значит, клинических исследований, вот мы просили, да, например, вот, вот, особенно вот относительно вот этих трусов, мы просили, mm -hmm. чтобы показать, как они работают, и действительно ли есть э, результаты медицинских исследований, он которые... Повтор... Никогда. И вот такие факты рассказывают интересные, что эти трусы, на самом деле, это нанотрусы, изготовленные при помощи нанотехнологий, то есть специальные якобы... Сбор китайских трав из Тибета и Китая, измельченных по нанотехнологии, и вот эти вот китайские травы, они якобы распылены там, с помощью какого-то супераппарата. Вот под эти вот белые пупырышки резиновые. Покажите крупно. Да, Я вот покажу эти вот, вот, пупырышки. Да. Но когда мы принесли вот э, эти трусы, схожие на рукавички, знаешь, которые на раскладке да, да, на работы. рукавички, ага. да, так ага. вот. А когда мы принесли экспертам вот это белье, нам сказали, что это обычный каучук, который, кроме того, что не принесет никакой пользы. ну, Ага. Я до речі, зауважу, що вони в середині по хирці. Так, не в получить. Только... Люди добрі, ми розмовляємо сьогодні з Віталієм Єрмаком, журналістом програми Гроші, які ведуть розслідування журналістські, про нібито медичні речі, які нам нібито допомагають. Що це за браслет, Віталій? Браслет это один із типічних представителей товарів, да, которые. Можно? Да, пожалуйста. Сначала мы, я тебе немножко покажу, как а, он работает. Это значит, э, этот он называется Power Balance. А. Э, значит, си силовой баланс. Он увеличивает силу человека в два раза. Я тебе покажу, как он работает. Значит, вытяни руку, просто покажи. Угу. Попробуй Жестный. сейчас мне сопротивляться. Боже, зранку зарядка сегодня. Проведем день. эксперимент. <свят> я попробую согнуть. Ну, достаточно а. легко тебе руку согнуть. Ну. Да. Вот так, вот двумя руками. Ну, yeah. Теперь попробуем одеть тебе на руку вот такой вот браслетик. Вот. И, и этот браслет увеличивает твою вичу, силу в два раза. Силу в два раза? Да. Ты должен вот, ощутить, что вот, твоя сила увеличится два раза. Сейчас мы ну, попробуем. Вот, я сейчас опять снова. Ну видишь, уже бицеп тебе появился. Стал больше. Так. А ну давай. Ты чувствуешь? Виталий, ну я не знаю навіть. Ну, есть ощущение, так, что вот... вот такие ощущения, но это больше психологично. Нет, что-то такое есть, но мне кажется, ты, может, гипнозом владеешь. Нет, я гипнозом не владею, но у меня такое ощущение, что ты стал сопротивляться немножко сильнее. Вот. И мы можем привести на любом случае. Да, вручаться я стал сильнейший, это да, точно. Да, вот, стал сильнее вручаться. Так справа а с я стал пруча пручатать себя Я тебе открою секрет, как это работает. Действительно, ты стал сопротивляться сильнее. Не в два раза, а в полтора. Возможно, потому что на работе тебе сейчас не до физкультуры. Вот. Но э -э создатели и продавцы вот этого браслета, uh -huh. австралийская компания, в прошлом году были вынуждены признать, что единственный эффект, который оказывает вот этот браслет, это эффект плацебо. То есть, это эффект самовнушения. Когда человеку говорят, что какой-то девайс, какое-то устройство способно увеличить его силу несколько раз, вот, то человек начинает в это верить, и начинает сам производить вот эту силу, сам начинает сопротивляться более сильно. Я это моя рация, чтобы ты больше меня переконывал, что это работает, я бы тебе мало что поверил. Да, да, да. А как уберечься от шахраев, которые это нам Вот видишь, я не провел тебе продаю. такую широкую рекламную кампанию, да, и э, ты не поверил до конца. То есть, угу, только угу. Полтора раза твоя сила увеличилась. А как, как вот, э, быть аккуратным с этими вещами? Ну, видишь, тут дело действительно в рекламной кампании. Очень, э, эти вещи очень сильно рекламируются. Вот. Нужно быть осторожным, нужно, нужно всегда думать о том, что покупаешь. Мы в нашем сюжете, который сегодня, в вот, 21.15 будет в программе гроши, э, мы покажем э, устройство, которое силами нашей редакции мы сами сгенерировали. У нас появилась идея. Вот, и мы смогли, мы его разрекламировали. Так. Это устройство. Так. И мы смогли его предлагать людям на главной улице страны. И на это устройство был очень большой спрос. Мы провели эксперимент и показали, в принципе, что любое устройство э, может быть э, продано uh -huh. Uh -huh. за достаточно большие деньги. Вот. Хотя так никакого я... отношения к медицине мы не имеем, мы продавали его предлагали людям, вернее, предлагали людям, как непосредственно медицинское устройство. Виталий, зрозумело. Как все ж таки вберегтися рецепт от Виталия Ермака? Как вберегтися от шахраев, которые хотят впарить вот это вам в руки? Мне кажется, что нужно думать. Потому что сейчас, к сожалению, вещи эти можно купить. Их можно заказать, их можно купить. То есть государство вас не убережет от этого, насколько я понимаю. Тут нужно думать самому, принимать решение и идти к настоящему традиционному врачу. Віталію, дякую, що ти завітав. Дякую за поради. Що ж, будемо думати, включайте мозок. А зараз цей син. Щоранку на каналі 1 а ромок Самид.